поставить. Или вот так чуть-чуть покатить. Я поджигаю часть вашего тела. Кто это будет? Я специально хожу по кругу, чтобы светить стол, говорить. Почувствовал, начинает потихоньку разгораться. Именно эту часть тела. Только она. Даже с себя. Если ваша правая рука не дотронулась до левой, она не может загореться. Ваша задача разделить ваше тело. Кусочек. Торопитесь. Это мы сейчас с вами показывали. Это быстро. Это нет. Ничего не комментирую, вы теперь не человек. Вы огонь, бревно, состояние. Не уходим только в смех, следите за этим, пожалуйста.
музыку, доводите дело до конца. В тишине. Продолжайте, да. Если вы еще чувствуете этот импульс. Дышим. Сейчас начинаем дышать и почувствуйте общее дыхание. Прям вдох глубокий и выдох. Ваша задача сейчас соединиться общим дыханием со всеми. Сейчас очень медленно открываем глаза и встаем. Потихоньку, без резких движений. Вы молодцы. Это было очень красиво, интересно. Тоже